Часто говорят, что когда храпишь, лучше перевернуться на бок, да? С чем это связано? А это действительно так, потому что когда человек лежит на спине, да еще низкое изголовье или наоборот очень большая подушка, язык немножко западает назад и может быть апноэ. Когда человек переворачивается на бок, то корень языка встает на место и действительно храп может прекратиться. Но люди, которые привыкли спать на спине, даже если они засыпают на животе или на боку, впоследствии Всё равно они возвращаются в все равно любимую позу. возвращаются, да, и ложатся на спину.